Обязательно ставьте лайки и пишите свои комментарии. Они нам очень важны. В Украине пропал туркменский студент. Студент из Туркменистана пропал без вести во время продолжающейся войны на Украине, сообщает хроника Туркменистана. Как сообщило издание 7 марта, студент Сердар Анааразов был первокурсником университета имени адмирала Макарова в Николаеве, Украина. В последний раз Сердар звонил родителям в Ашхабад 28 февраля. Он рассказал, что уже 3 дня вместе с друзьями прячется от обстрелов в подвале. Все это время они ничего не ели и собрались выйти за продуктами. После этого Сердар не отвечал на звонки, говорится в сообщении. По сообщению издания, матери Сердара удалось дозвониться до одного из его товарищей по имени К. из Безмеяна, который был с ним в подвале. Тот сообщил, что 1 марта он, Сердар и еще один парень из Дашагуза вышли из подвала в поисках хлеба и воды. Как утверждает К., туркменских ребят остановили солдаты, заявившие, что они являются бойцами российской армии. Солдаты проверили документы и стали выяснять, не шпионы ли они и готовы ли им подчиниться. К. и их товарищи с Дашагуза ответили утвердительно. Сердар заявил, что он не участвовал в боевых действиях и не собирается участвовать ни на чьей стороне, он приехал сюда учиться, сообщает хроника Туркменистана и приводит подробности со ссылкой на товарища Сердара. По словам К., после этого им на головы надели мешки, и они слышали выстрелы из автоматов. Их куда-то повели. Когда мешки сняли, то рядом с К. был только парень из Дашагуза. На вопрос, где Сердар, солдаты не ответили и посоветовали вернуться в подвал и сидеть тихо. Тело Сердара и его товарищи не видели, утверждать, что его убили, не могут. Через некоторое время К. перестал отвечать на звонки, говорится в сообщении издания. По информации хроники Туркменистана, родители Сердара обратились в туркменский МИД с просьбой найти сына. Дипмиссия сообщила, что они отправили запрос в МИД Украины и получили ответ, что в настоящее время не представляется возможным раздобыть какую-либо информацию о судьбе их сына. Редакция Азатлыка пока не смогла подтвердить или опровергнуть информацию у своих корреспондентов и источников.